Жил человек, один как перст, характером непрост. Однажды из родимых мест сверчка себе привез. И подружился с ним сверчок, вниманием обогрет. Чуть полночь доставал смычок и начинал концерт. Был небогат репертуар, в мороз, в жару и в дождь. Сверчок на скрипочке играл всегда одно и то ж. Но человек был слушать рад нехитрую игру. Он вспоминал весенний сад и топольную ру, и горечь материнских слез в ту страшную войну. И вот однажды он привез и ввел в свой дом жену. Их встретил радостно сверчок, лукавить не горазд, одернул серый сюртучок и заиграл тот час. Играл себе он на беду, не выпускал смычка. Кричала женщина: «Уйду, коль не уймешь сверчка, коль не уймешь, коль не убьешь проклятого сморчка». Но кто сказал вам, что сверчок не понимает слов? Сломал он надвое смычок за дверь и был таков. Не о себе сверчок родил, на холоде дрожа. Мешать он другу не хотел, наивная душа.